И снова здравствуйте, дорогие обозреватели истории Солнцевского термопункта. Не все коту масленица, и в четверг, 14 февраля, я был уволен по совокупности 3 выговоров. Прилетело таки зуботычина и мне в рот. Но я, конечно же, восстановлюсь на своем рабочем месте, ибо имею на то все основания и соответствующие документы. А пока расскажу, как уже в субботу замечательно съездил в славный Наукоград Дубну на Иваньковское водохранилище, откуда и берет свое начало канал имени Москвы. Прежде всего пришлось откопать вход в свой загородный особняк и наладить быт. А в воскресенье подул славный ветерок, и я отправился на кайт-барагульгу. Барагульгой арабы называют прогулку, так как звук «п» им непривычен. Подходят они к русским туристам в Дахабе со своими лошадками и говорят: «Барагульга, бабрабуй, барагульга». Дескать, попробуй прогулку на лошадях, попробуй. Кайты бывают очень разные, но в основном делятся на парафойлы и надувастики, они же баллонники. Последние не тонут в воде и более устойчивы к порывам ветра. Спот – место для катания. В Дубне расположен на дамбе у мостков. Восторг души, когда поднялся на дамбу и кинул первый взгляд на простор снежного водохранилища и окаймляющих эту белую глыбу черных зигзагов лесов. Тут и лыжники, и вереницы рыбаков, и снегоходы, тут гомон и песнь воскресного солнечного ветреного дня. Моднице сумочка, курильщику зажигалка, кайтеру ветромерка. 6,6 метров в секунду. Анара-нара-нара-нара-нара. В моем кайте-рюкзаке свил зимовочный кокон паучище. Насос подключен к летающему матрасу, и с каждым качком он из тряпки превращается в крыло дракона, цветастое и прекрасное. Потому что Однако ветерок усилился. Небесную лазурь закрыла мозаика стремительных облаков. Мне вспомнилась история, как однажды летом наш хороший товарищ Сергей Иванов катался на дамбе, и вдруг порывом ветра его подняло метров на 6 и отнесло на полкилометра, но с Божьей помощью отнесло опять же в воду. Не думаю, что Сережа был полностью готов к таким событиям, но совладать с ситуацией он смог. Ветра в Подмосковье, как, впрочем, и все нетермальные ветра, порывистые, а порыв – это превышение скорости в 1,5-2 и больше раз. Интересно, а готовы ли наши эффективные менеджеры к козырной пиздюлине, которая летит к ним со скоростью, которую только способен развить ветер? Ветер перемен. О, пошел. Что-то как-то уже не сказать, чтобы с большим удовольствием.